Всем привет с вами Кухня ресторана Да Это новая рубрика Что я буду снимать кухню Там кот проходит Ну и короче сегодня мы будем готовить Вкусное блюдо Сегодня она у нас будет пробовать Мистер Блиц Да И там что пролилось надо угнать кота И нам понадобится <кхм>, Две тарелочки Тени, блески до теней, э, чай и что-нибудь белое, например, мука, соль, сахар, э, что еще, хоть что. И приступим говорить. А я не сказала, что мне еще варить надо. Так что вам варить надо гречневую кашу и гуляш. Хм. кашу и гуляш, это гадная тарелка но мы сделаем отравленный сначала добавляем чай или что-то похожее кажется у меня перебор вот чай отравим мы его туда вот столько чая Дальше добавляем черного и белого. м м м м А пыться чистим. Пишем тени открыть! Ой, тени высыпаем. тут кисточка. Я тут подсыпала тенями. Вот есть и черными блестками. Типа каши. черные блестки. Или можно пластилином. Много темных блесток. Не жалеем. И вот такая вот вкусняшка должна у нас получиться. То есть все вот так вот разминаем. <звы> Ах, черный палец. Черные пальцы. Мистер Шрити. Ага. Ч это такое черная Соус. А, я все еще... красное. Понятно. вкусно сколько с меня миллион долларов я пошел за такую дрянь а, ну ладно я думаю вам понравилось мое видео ставьте лайки подписывайтесь на мой канал и пока что мне нужно здесь все убирать пока